Друзья, добрый день! На улице уже по-настоящему чувствуется осень, и в это время я наслаждаюсь выпечкой с тыквой. Сегодня хочу с вами поделиться рецептом тыквенного кекса. И уверяю вас, это лучший тыквенный кекс, который вы когда-либо пробовали. Его текстура очень нежная, бархатная, прям тающий во рту бисквитик. Тыквы как таковой не чувствуется, но цвет и запах невероятный. А со сливочной глазурью это настоящее блаженство. Очень рекомендую его приготовить. Сперва в миске смешиваем сухие ингредиенты. В просеянную муку добавляем 1,5 чайной ложки соды, 1/4 часть чайной ложки соли, пол чайной ложки разрыхлителя, 1 чайную ложку молотой корицы и 1/4 часть чайной ложки мускатного ореха. И все хорошо перемешиваем венчиком. Далее в чашу миксера вбиваем 4 яйца, всыпаем пакетик ванилина, добавляем 100 грамм белого сахара и 200 грамм коричневого и взбиваем все в пену. Все ингредиенты для кекса должны быть комнатной температуры. Теперь скорость миксера уменьшаем и, продолжая взбивать, вливаем тонкой струйкой в яйца 230 мл растительного масла без запаха. Миксер выключаем и добавляем в яичную смесь 400 грамм тыквенного пюре. Снова включаем миксер и перемешиваем до однородной консистенции. Рецепт тыквенного пюре вы найдете на моем канале в плейлисте «Заготовки и консервация». И также ссылку на это видео я оставлю в описании. Теперь в массу вводим мучную смесь, но не всю сразу, а постепенно, по 1-2 столовые ложки. И продолжаем взбивать на низких оборотах миксера. Тесто для кекса готово. Вам может показаться, что тесто получилось слишком густое и плотное. Не переживайте, оно и должно таким быть. Это нормально. Выпекать кекс я буду в форме с отверстием по центру. Диаметр моей формы 24 см. Также подойдет форма и на 26 см. Форму смазываем мягким сливочным маслом при помощи силиконовой кисточки. Затем слегка посыпаем мукой. А излишки обязательно стряхиваем. Вот так должна выглядеть подготовленная форма. Выливаем тесто в форму. Немного потрясем ее в разные стороны, чтобы тесто равномерно распределилось по форме. И обратите внимание, что до верха формы должно остаться 1,5-2 см свободного пространства, так как при выпечке тесто будет расти. Отправляем кекс выпекаться в предварительно разогретую до 180 градусов духовку на 50-60 минут. Пока кекс печется, приготовим сливочную глазурь. Нам понадобится сливочный сыр. Сегодня у меня сыр Виолетте. Кладем его в чашу миксера, всыпаем ванилин, сахарную пудру и добавляем мягкое сливочное масло. Взбиваем все до однородной консистенции. Сливочный сыр, так же как и масло, должен быть комнатной температуры, мягкий. Далее разводим крем молоком. Добавляем его по 1 столовой ложке за раз. И, размешивая венчиком, доводим крем до нужной нам консистенции. Она должна быть похожа на густую сметану. Миксер выключаем и проверяем густоту крема.
Если при перемешивании мы видим, что он еще густой, снова включаем миксер, добавляем столовую ложку молока и перемешиваем. Вот такая гладкая сливочная глазурь должна получиться в итоге. Кстати, эту же глазурь я делаю и для булочек синнабонов. Тем временем прошел час. Готовность кекса проверяем деревянной шпажкой. Если шпажка выходит сухой, кекс готов. Достаем кекс из духовки и даем ему полностью остыть. Затем переворачиваем его на тарелку и снимаем форму. Остывший тыквенный кекс поливаем сливочной глазурью. Делаем небрежные подтеки, чтобы было более красиво, и украшаем по желанию. Я присыпаю шоколадной крошкой. Давайте посмотрим, какой кекс получился в разрезе. Я думаю, сразу видно, насколько он получился мягкий и влажный. Его даже тяжело назвать кексом, потому что по своей нежной бархатной текстуре он больше напоминает бисквит. Ну а в дуэте со сливочной глазурью пряный кекс вообще великолепен. Пробуйте приготовить и в комментариях поделитесь своими вариантами приготовления блюд из тыквы. Поддержите меня пальчиком вверх и не забудьте подписаться на мой канал. С любовью, Евгения и кулинарный канал «Это просто».